Добрый день, меня зовут Дмитрий. Мы занимаемся уже более 10 лет металлопластиковыми окнами и дверями. И готов вам сказать маленькие рекомендации по выбору ваших окон. На данный момент на рынке присутствует огромное количество фирм. И вам нужно сделать очень правильный выбор. Первое. Обращайтесь всегда в фирмы, которые работают непосредственно на рынке Украины. Именно наши херсонские. Чтобы сделать правильный выбор, вам нужно обратить на несколько факторов. Особое внимание обратить не на стоимость изделия, а на то, чем будет укомплектовано ваше изделие. Первое это стеклопакет. На рынке Украины введены новые ГОСТы, новые стандарты. Об этом стоит обратить особое внимание. Однокамерный стеклопакет уже полностью запрещен к использованию в жилых помещениях на территории Украины. Поэтому, чтобы установить окно, вам обязательно нужен либо однокамерный стеклопакет с энергосберегающим покрытием, либо двухкамерный стеклопакет с тремя стеклами. Ваше окно должно быть скомплектовано высококачественной фурнитурой. От этого зависит его долговечность и срок эксплуатации. Особое внимание следует обратить на профиль. Толщина стенки должна быть минимум 2,6-2,7 мм. Как специалист с многолетним опытом работы, я рекомендую ставить стеклопакеты с энергосберегающим покрытием или же три стекла. Это у нас три фактора. Энергосбережение помещения. Вы экономите на отоплении наших жилищ. Второе. На ваших стеклах не будет конденсата. Третье. В летнюю погоду при сильной жаре энергосберегающее покрытие сохранит прохладу в ваших домах.